Здравствуйте! Сегодня у нас снова нож от компании Victorinox. И если он у нас на показе, значит это одна из популярнейших моделей под артикулом 0.8623 Rescue Tool. Ну, будем его называть как нож-спасатель. И сразу по упаковке: она стандартная, и внутри также комплектуется чехлом. Чехол из нейлона по типу кордуры, прочный, удобный. Имеется внизу также отверстие, видимо, для слива воды, каких-то других жидкостей. И, в общем, это практично и удобно. На чехле видим логотип компании, надпись Victorinox. И все это держится на липучке. По комплектации здесь есть стандартная инструкция, он же паспорт, где прям буквально каждый элемент ножа, он отражен схематически, и имеется надпись, инструкция по применению. Мы его так вот положим и будем уже разбирать более наглядно непосредственно на самом ноже. Выглядит он таким образом: ярко салатовом или зеленом цвете. Причем днем он также заметен, а ночью этот элемент корпуса светится. Ну, название ножа, лого компании, и сразу бросается в глаза: это стеклобой. Он очень ударопрочный, имеются здесь такие к острию заточка, да, для уменьшения площади соприкосновения. И видим, как стеклобой применяется. Легко разбивает стекло автомобиля, как лобовое, так и боковое. И этот стеклобой также вот на вот этом элементе видно, как с помощью пассатиж легко снимается и заменяется на другой, поскольку нож рассматривается как спасательный, и если регулярно им бить, наверняка может притупляться. И этот элемент для замены, видимо, неплохое решение. Имеется, сразу видим, на месте привычного штопора, да, для компании Victorinox здесь крестовая отвертка Phillips. Здесь же на этой стороне имеется вшило. Ну, оно стандартное, без сквозного отверстия, ну, по нему ничего интересного. И уже на оборотной части полноценный нож со смешанной режущей кромкой, то есть видим серейтор наполовину плейн, сквозное отверстие на клинке для изъятия клинка из корпуса, гравировка Victorinox, Swiss Made, все сделано в Швейцарии, и фиксируется нож лайнер-локом, причем немножко непривычный для обычного ножа, но, видимо, дело привычки. По следующему элементу, это уже нож, давайте этот сложим, чтобы не порезаться. Следующий элемент — это нож, который фиксируется уже замком slip joint, и этот элемент, он нужен для того, чтобы разрезать ремень безопасности. Вот видим на этом рисунке, да, как этот элемент позиционируется как элемент для резки разрезания ремня. Следующий элемент также на слип-джойне, и это пилообразный элемент, причем зубья, видим, смотрят в сторону рукояти, и с помощью него можно буквально разрезать лобовое стекло. Видим, стеклобоем разбивается, а уже вот этим элементом, путем
совершении действия, да, вы тянете на себя нож и разрезаете противоударное стекло. Выглядит, конечно, все это очень эффектно. И фиксируется он замком Slip Join. Стандартные в структуре корпуса зубочистка и пинцет также присутствует. Вот такая модель от компании Victorinox. Очень удобно. Также здесь висит темляк на кольце, с помощью которого легко и удобно изымать нож из чехла. Функциональный, надежный, не помешает никому. Всем спасибо и до свидания.